Акафист праведному Симеону Верхотурскому. Избранному и дивному новые сибирские страны чудотворцы все радостно ныне приносим те святой Симеоне хвалебные пени. Ты же яко имея дерзновение ко Христу Богу от всяких нас бед свободи да завенте. Радуйся, Симеоне чудотворче предивный. Ангел во плоти небесный человек явился, еси блаженный Симеон. Ангельский бо в мире сим пожил, еси тем же ангельски чини удивишеся непорочности твоего жития. Ибо представление твоим с весельем приято праведную твою душу. Сего ради и мы, чудесяся, в высоте твоей добродетели прославляем тебя сице. Радуйся, яко святый богоугодно на земле пожил еси. Радуйся, яко подвигом добрым везде подвязася, течение свое праведно скончал еси. Радуйся, яко ныне переселился еси в покоище небесное. Радуйся, яко в обителях примирах ежо готова Бог любящим, и года нескончаемые реки водворяющиеся. Радуйся, яко царь царствующих, приятя в небесное царство. Радуйся, яко присно с ангелов в небесе обитающих. Радуйся, яко с пророки и апостолы вселяющиеся. Радуйся, яко с постники и преподобными торжествовать исподобился еси. Радуйся, яко предстоящи ныне со всеми святыми престола Божию. Радуйся, яко пресвятую Троицу, ни средства, ни зреть исподобляющийся. Радуйся, яко неизреченную славу Господне явство не созерцающий. Радуйся, яко твоя причастника будь удостой тебя, Господь. Радуйся, Симеоне чудотворче предивный. Видев Давицу зело плачущую, и якоже мы тогда умилосердився, и изнемогуши телу мы бывши близ конечного издыхания, и очима немало зреть и могущу, и виси исцеливайся сице, а мне умилосердися угодничи Божий, и от многих грехопадений немоществующее тело мое исцели, и душу мою ко спасению настави, да в радости воззову к Богу песнь «Аллилуйя». Разумейте, ходящие архиереи сибирские страны имя Твое, и к добре ты быше свято Твоя мощь, ты видение являйся ему, а имени своем возвестил еси. Он же удивився чудеси, прославив Бога и похвальные глаголы вещей вопияши тесица. Радуйся, великий праведниче Божий, в чудесах просиявы. Радуйся, целебниче недуга всем призывающим тебя с верою. Радуйся, яко и прежде прошение помощи предваряющих. Радуйся, яко недоумевающих о прославлении нетленных мощей твоих чудеса твоими вразумилися. Радуйся, яко расслабленных укрепилися. Радуйся, яко слепым прозрение даровалися. Радуйся, хромым хождению устрояй. Радуйся, от беснующихся бесов отгонителю. Радуйся, скорбных утешителю. Радуйся, нищих и убогих покровителю. Радуйся православных утверждений, радуйся ереси посрамлений, радуйся Симеоне чудотворче предивный. Сила Вышнего утвердите в житие твоем святом, и ты подвязался, и сия спасение души твоей. Трудами бы воздержанием уведилась и плотские страсти, и в непрестанных молитвах ты всегда взывалась к Богу «Аллилуйя». Имея милосердие много, а призывающих тебя с верой присно молишься к Богу. У него же равна ангелям житием твоим великое дерзновение стяжал еси. Не призри нас, недостойных, требующих твоей помощи, яко дары прими от нас песию. Радуйся, яко все велико просишь, от Бога дарует тебе, Господь. Радуйся, яко молитва твоя нас, яко же кадило благоводное от Бога приемлются. Радуйся, яко возжажда душа твоя к Богу крепкому, радуйся, Христа единого возлюбивый. Радуйся, яко невозвратным желанием последовалось ему. Радуйся, добродетельное житие всегда и невы. Радуйся, возненавидимой страсти мира сего. Радуйся, маловременного утешения на земле неискавы. Радуйся, смиренно мудрее ему красивайся. Радуйся, твердая адамантия столпения поколебимой прилоги вражьями. Радуйся, яко нетлением тела Твое прославе, Господь, радуйся, яко от гроба Твоего и песнь приемлющие исцеляются. Радуйся, Симеоне чудотворче предивный. Буря недоумения смущает меня, как возмогу достойно воспеть чудеса Твои, Божие, на Симеоне. Кто бы многих чудотворений Твоих дары по достоинству изрещи может, а бачи с дивно прославляющим Бога вопить и дерзаю, аллилуйя.
слышавши блажни приди мне, Симеоне, о величии чудес твоих, яко молитвами твоими сущих бедах и скорбях предваряющих, скоро от них избавляй, вопием тебе таковая, радуйся избавление наше от печали и скорбей, радуйся ко твоим предстательствам, даруется духовная благодать всем с теплотой и верою к тебе притекающим, радуйся, яко твоими молитвами кость нечестивых духов побеждены, радуйся, яко и неведущим и неслышавшим о прославлении твоим исцелении подаеши, радуйся, яко целебные дары всюду точишь, и радуйся, яко всю страну сибирскую присно пресещаще, радуйся, скоро обидимых заступнича, радуйся, сущим в лютых обстояниях пособничая предстателю, радуйся, малодушно утешая, радуйся, недужным крепкое исправление, радуйся, плененным скорое избавление, освобождение, радуйся, грешным ко спасению наставление, радуйся, Симеоне, чудотворче, предивный. Пресветлая звезда явился Иси, праведный Симеоне, сущих бы во тьме умные очи, озаря светом Евангелия Христова, избавляя заблудших от сети Зимиевых и от всех коварств его, научился я благодарственно и всерадостно слики святых ко Христу Богу вопиять, аллилуйя. Видевши в житие твоем блажение духовных подвигов твоих высокие исправления, всякий разум удивляющий прославляем давшего тебе таковую благодать Бога тебе же хвалебными глаз и сицей вопием. Радуйся, яко и род бы Христа ради высоту смиренно мудрее стяжал еси. Радуйся, яко странник и пришелец на земле обрелся еси. Радуйся, яко ныне гражданином небесным быть, и на нескончаемые веки сподобился еси. Радуйся, яко незлобивый агнец, терпение твоим был еси. Радуйся, яко кротости к возлобляющим тебя землю живых наследовал еси. Радуйся, чистым душу и тело твое сохранивое, и ныне чистым сердцем зряя Бога. Радуйся, яко мудрую мысль утвердивый душу твоего спасения. Радуйся, яко с невозвратной надеждой Бог вечный представился еси Богу. Радуйся, яко десного стояния со избранными удостоился еси. Радуйся, яко не скрылся таланта веренного тебе Бога. Радуйся, благие рабе и верны, вшеды в радость Господа своего. Радуйся, яко на не утешающийся, яко же древний он и евангельский лазарь на лоне Авраамли. Радуйся, Симеоне, предивный чудотворче. Проповедника богоносного Павла вещание глагола исполняя, Симеоне святе. И родственные Христа ради на земли пожилися житие и болезни многие претерпевы, всегда благодарственное Богу высылавись и хвалосице глаголе Ему, аллилуйя. Воссиял еси велие просвещение светлостью чудес твоих предивной Симеоне, от святых гроба твоего непрестанно остекающих и тем далече отогналось и тьму ересей, и расколов от окрестных мест, и держит правоверие и благочестие, подвязался еси, и в нетлении телеси почише мы же чудящийся сим взываем тесице. Радуйся, яко явился еси в стране сибирьской, крепкий защитник православия против развратников и хульников Христовой Церкви. Радуйся, яко ныне борющимся с ними усердный поборник обретающийся. Радуйся, яко противников святой церкви посрамителю, радуйся, звук волков от стада Христова от огонителю, радуйся, облекися в оружие света, радуйся, лукавствующих обличителю, радуйся, православных, тихое пристанище, радуйся, путешествующих в благое поспешение, радуйся, яко от многие скудности твоей разумелости на нищие у Бога, радуйся, яко милостив был при жизни, благотворивший всем требующим и по смерти, радуйся, яко избралось доброе, и живого ради труждайтеся. Радуйся, яко на тебе исполнится слово подвижническое болезненное, еже труждайтеся на блаженное восприятие. Радуйся, Симеоне, чудотворче, предивный. Хотящи некоему человеку от многих врачей исцелиться от очной болезни, никогда ничто же успеет. Прибегу же тебе, врачу безместному, то отчего наполнены кровью зреть, и немогущий перстью внезапно исцеливайся. Он же возрадовался, благодаряши тебе Бога, прославляя речи, аллилуйя. Дивно тебя показанным Творец, Господь всех чудотворца,
и дабы не тление прославить тело Твое, тогда и земля не скры гроб Твой, и яви всем нам яко многоценное сокровище тем же, мы чудящиеся вопием сице. Радуйся, цвете нетленной в стране сибирской прекрасно процветы, радуйся, добрый подвижничий богочестие в ограде верхотурстве воссиявы, радуйся, как являешься всякий древ животное, от него же недугующий получает исцеление, радуйся, как предстательством Твоим пред Богом, окивет благоствонолиственное покрывающее нас, радуйся, как добрый вкоренился и сиве от ограде Христовой Церкви, радуйся, как обильные плоды и добродетели принесли Богу, радуйся, яко пиеши ныне воду животную от неисчерпаемого источника бессмертия, радуйся заблудших наставниче, радуйся, яко кающимся в согрешениях и спрашивающих от Бога прощения, радуйся всех благих нам от Него ходатаю, радуйся, яко свету одежду чистоты и целомудрие доброе сохранив, вшелися в чертог небесный, радуйся, яко чистая душа Твоя клику евангельских мудревдев сопричтеться и купны с ними во дворец в небесном, чертозе жениха Христа, радуйся, Симеоне, чудотворче, предивный. Странное на земле житие пожи, и удалився суетного мира, добродетельный к Богу приблизился иси, сего ради высокий Бог, видя Твое смирение, возвеличите Своей благодатью, Его же восхваляющий, поем Ему вкупно с Тобой ангельскую песнь, Аллилуйя. Весь ум Твой Вышний Иерусалим присно простирай, а щетел он и на земле пребывал, еси всекрасный мир и сего возненавидел, и равно ангельское житие есть и поживуйся, Симеоне блаженне, темы очтущих тебя слышишь и сия. Радуйся, человече Божий, досточудный, радуйся, сердца у добродетели преизящны, радуйся, применивы тленное, настоящее, на будущее вечное, радуйся, уподобивайся его терпением. Радуйся, селение честное, святая Троица, радуйся, святче Божий, со всеми святыми прославляемый. Радуйся, ковчеже от потопа греховного, призывающих тебя спасающий. Радуйся, яко услаждался сердце твое весельем будущих благ. Радуйся, воздержанием от твою изнурим. Радуйся, яко все тестью жития твоего милосердесть Божий обрел еси. Радуйся, яко непрестанными молитвами о нас Богу умилостивляешь. Радуйся, яко благими надеждами твоими исполнение прияв еси. Радуйся, Симеоне, чудотворче, предивный. Все множество человечества удивись, еже на земле воплоти твоему терпению не злобию, непорочный праведность, зрящий, но не милостивым твоим предстательством в скорбех нас не оставляющая, тем же и мы, радующиеся ко Богу, поем песню Аллилуйя. Ведь и многовещанно изнемогоши по достоинству поведайте многое твое терпение, и теплое ко Христу, любовь ваша, многогрешная, как возмогут из глаголоте равноангельное твое житие и преславные чудеса. Но обаче, дерзая, надейся на твое беззлобие, вопите тебе сице. Радуйся, яко ангел, подобяся, вынапрещавайся на небо очи твоего сердца. Радуйся, яко добрым твоими подвиги спасения, венец нетленно от Христа Бога приял еси. Радуйся, яко на всяк день и всякую ночь словословие веси Творца всячески. Радуйся, яко победил еси дьявола смирением своим. Радуйся, яко нечтелым и духом был еси на земле, сего ради уготовать и Господь Царство Небесное. Радуйся, кротости ради твоей не сводивы землю обетования. Радуйся, яко иных зрящих твою святость научились и праведно жить. Радуйся, яко душевной страсти испиряешь, радуйся, яко тленной болезни врачуешь. Радуйся, яко многовременные недуги от человека отгоняешь. Радуйся, яко сущим болезнь конечного издыхания здравия даруешь. Радуйся, яко от смертоносных язв освобождаешь. Радуйся, Симеоне, чудотворче предивный. Спасение восхотел дать, и Господь людям своим свету, Госвятильника всем нам дади Тебе. То чаще благодать цель бы всем протекающим кратце мощей Твоих, и мы, получившие милость от безмездного Тя, врача, благодарными глазами восхваляющий Бога, поим песнь Аллилуйя. Стена еси всем притекающим к Тебе, Симеоне,
ибо Господь, прославив тебя, украси нетлением и чудесы, приглашать тебя научите. Радуйся столпе непоколебимой православия. Радуйся сокровище неоскудно многих исцелений. Радуйся подателю, просящему тебя я же на пользу. Радуйся у целомудривой, живущая студно. Радуйся наказателю помраченных умов. Радуйся учителю смиренно мудрее терпения. Радуйся, как в сонях являйся, радуйся, научайся доброму житию. Радуйся, звездо чудесно воссиявшей сибирской стране. Радуйся, яко лучами чудотворений твоих просвещающей далейшие страны. Радуйся, яко некогда не знаем ныне же славы, познавающейся от всех идущих тя. Радуйся, яко рыбарем быв, садеусь и севовцем человеку. Радуйся, яко ходатайством твоим Богу мук вечных освобождаешь нас. Радуйся, Симеоне, чудотворче предивный. Пение умиленное приношу тебе, чудотворче предивный. Недостойный вопию со слезами, ходатайствуй за мя, присно к Богу душой тем от страсти воющих на мя. Люти недугующего и подашь мне молитвами твоими исцеления и грехов избавления от сердца тебе сия приносящему. Да я с радостью воспою прославляющую тебя Богу песню «Аллилуйя». Светоприемную свящу зрим, тебя, Богомудрый Симеоне, невещественным во любви огнем возжегуся иси, наставляющий к божественному деянию вся, образом жития твоего, якоже зарею просвещающий чувство наше, тем же и достойнейся званием почитатеся сим. Радуйся, лучи пресвету от солнца Христа воссиявшая, радуйся, светило благочестия немерцающая, радуйся, яко свет премудрости Божия просвети душу твою. Радуйся, яко вечного сего света учи, через тебе мы сподобляемся. Радуйся, безмездный врачу, радуйся, яко источаешь обильные струи исцелений. Радуйся, благонадежная нас предстателей молитвенничи пред престолом Господним. Радуйся, спасительное пристанище всем притекающим к тебе. Радуйся, яко сущим в пучине скорби добр, обретающийся кормчий. Радуйся, теплый, доступничий сущим в обстояниях лютых. Радуйся, духовный, источает многих целебных твоих мощей. Радуйся, елеем радования, исцеляй скорби душевной веры молящихся тебе. Радуйся, Симеоне, чудотворче предивный. Благодать повеле дадитая тебе Господь, недужной болезни врачевать, демоны прогонять и страсти целите, тем же не забуди нас, усердно призывающих тебя во время тесных обстояний и тяжких напастей, и молитвами твоими отонных избави, да благодарно вопием к Богу, аллилуйя. Поющий твоя чудеса праведный Симеоне, с верою несомненно притекая многоцельными святым мощим твоим, и припадая к ним с любовью и страхом лобызаем оные, ты же, о святый Отче Божий, яко благоутробный принеси моление, ко владыце досподобит нас десна гостояние на суде своем вопиющих тебе сицевая. Радуйся, великий Христов угодниче, радуйся, молитвенниче, усердный воспевающих тебя. Радуйся, Божий избранниче, благодати Духа Святаго преосененный. Радуйся, праведный, возвеселивайся, о Господи. Радуйся, комзда твоя много на небеса. Радуйся, предстателя наш скорый и теплый, радуйся, ходатай неусыпный о нас пред Богом. Радуйся, иго благое, бремя легкое понесы. Радуйся за труды твои, подвиги на земле вечно, покоение обреты на небеси. Радуйся, яко временных и вечных благ от Бога нам присно просишь, и радуйся, окающихся споручничи пред Богом. Радуйся, ко дело благовонное, облагоухающее, чтущих тебя.
радуйся, Семёне чудотворче предивный, о причудный и милостивый новочудотворче праведный Семёне, прими ныне малое сие моление наше, принеси ко Христу Богу нашему, да сохрани нас от проквидимых и невидимых, от нашествий наплеменных, от недуга и глада, от всяких скорби, внезапной смерти и будущего вечного мучения избави, молитвами Твоими всех вопиющих к Нему, аллилуйя. О причудный и милостивый, новый чудотворче, праведный Симеоне, прими ныне малое сие моление наше, и принеси ко Христу Богу нашему, да сохранит нас от враг видимых и невидимых, от нашествий на племенник, от недуга и глада, от всякой скорби и внезапной смерти, и будущего вечного мучения избавит молитвами Твоими всех вопиющих к Нему, аллилуйя. О причудный и милостивый, новый чудотворче, праведный Симеоне, прими ныне малое сие моление наше, и принеси ко Христу Богу нашему, да сохранит нас от враг видимых и невидимых, от нашествий на племенник, от недуга и глада, от всякой скорби, внезапной смерти и будущего вечного мучения избавит молитвами Твоими всех вопиющих к Нему, аллилуйя. Ангел во плоти небесный человек явился и блажене Симеоне, ангельский был в мире, сим поживися, тем же ангельски чинил, удивявшись непорочности Твоего жития, и по представлению Твоим с весельем прият и праведную Твою душу, сего ради ими чудящейся высоте Твоей добродетели прославляем Тебя сице. Радуйся, ко светило богоугодное на земле поживеси, радуйся, ко подвигам добрым зде подвязался течение свое праведно скончалеси, радуйся, ко ныне преселился, если в покоище небесное. Радуйся, ко в обителях примирных яжу готова, Бог любящим его на нескончемо веке водворяющийся. Радуйся, ко царь царствующих приятий в небесное царствие. Радуйся, ко присно с ангелов в небесе обитающий. Радуйся, ко с пророки и апостолы веселяшися. Радуйся, ко постники с преподобными торжествовать исподобился, если. Радуйся, ко предстоящей ныне со всеми святыми престола Божию, радуйся, ко Пресвятой Троице, не средств не зрите сподобляющийся, радуйся, ко неизреченную славу Господне явству не созерцающую, радуйся, ко Твоей причастника, будь удостоит Тебя, Господь, радуйся, Симеоне, чудотворче, предивный, избранному и дивному новому сибирские страны, чудотворцы всерадостно ныне просим Ти, святи Симеоне, хвалебное пение Ти, яко имея дерзновение ко Христу Богу, от всяких назвет свободи дозовем Ти, радуйся, Симеоне, чудотворче предивный. О святый и праведный Симеоне, чистотой душевной Твоей в небесных обителях в лице святые водворяйся, на земле же телом Твоим нетленно почивай, поданы Тебе благодати Господа, молитесь о нас, милостиво призри на нас, многогрешных, аще недостойное обачье с верой и упованием ко святым и цельбоносным ощем Твоим притекающим, и спроси нам от Бога прощения согрешений наших, вняже впадая множице во все дни жития нашего, и якоже прежде ова муба, а точное зельное болезни немало зреть и могущим исцелению очес, о вам же близ смерти бывшим от лютых недугов врачевания, и иным иное многое преславное благодеяние даровавеси, сице избави нас от недугов душевных и телесных, от всяких скорби и печали, и все блага к настоящему житию нашему и к вечному спасению, благопотребные нам от Господа, и спроси, да так, от Твоим предстательством и молитвами стяжавши, вся нам полезна, аще недостойни, благодарни, восхваляющи Тебя, прославим Бога дивного во святых Своих Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитв ради пречистой Твоей Матери и всех святых, помилуй нас. Аминь. Царю Небесному, утешителю души истинной, живи с деса и вся исполняй, сокровище благих и жизни подателю, прииди и вселись вны, и очистина от всякие скверны, и спаси блажа душу нашу. Святый Боже, святокрепкий, святобессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святокрепкий, святобессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святокрепкий, святобессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши, Владыка, прости беззаконие наше. Святый, посети, исцели немощи наше, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и на ней присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесе, да светится имя Твое, да придет Царствие Твое, и да будет воля Твоя, и яко на небесе, и на земле хлеб наш насущный дашь нам днесь,
и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должникам нашим, и не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Богородица, Дева, радуйся, благодатная Мария, Господь с тобою. Благословенна ты в женах, и благословен плод чрева твоего, яко спаса родилайся душ наша. Молитва ежедневная святителя Филарета Московского. Господи, не знаю, чего мне просить у Тебя, Ты один ведаешь, что мне потребно. Ты любишь меня паче, нежели я умею любить себя. Отче, дашь рабу Твоему, чего я сам просить не умею, не дерзаю просить ни креста, ни утешения, только предстаю пред Тобою. Сердце мое Тебе отверсто, Ты зришь нужды, которых я не знаю. Зри и сотвори по милости Твоей, порази и исцели, не изложи и подыми меня, благоговею и безмолвствую пред Твоею святую волею и непостижимыми для меня Твоими судьбами. Приношу себя в жертву Тебе, нет у меня другого желания, кроме желания исполнять волю Твою. Научи меня молиться, сам во мне молись. Аминь.